Я большой корабль съел, Аришка. Ой, какая ты маленькая рыбка. Сможешь вот этого муравьишку съесть? О, какая молодец. Ничего себе, как ты подросла немножко. А можешь съесть вот этот гамбургер? Молодец. Ничего себе ты выросла. А вот этот кирпич ты точно не съешь. Съела. Я тебя уже начинаю бояться. Друзья, сегодня у нас 3-я серия про прохождение маленькой голодной рыбки. А также сегодня вас ждет рубрика «Котики». Очень интересная, кстати. Всем привет! Вы на канале... Папа И дочки. Аришечка, давай новый уровень и посмотрим, какими мы там станем большими-пребольшими. И что нам сегодня попадется на обед. Я, как всегда, играю дельфинчиком, а Аришка играет золотой рыбкой. Смотри, киты! Огромные киты! Я уже... Они на нас еще не нападают, но уже нападают, да? Страшное дело. Аришечка, давай кушать. вон те, которые... Ты, пожалуйста, не нападай на китов. Ты еще не можешь их съесть. Киты. Вот это большие такие. На киты А что это? нападают. А кто на тебя нападает? На меня нападают. Пойдем покажу. Те беленькие. Те беленькие? Да, вот А, вот эти, кальмар. А это кит. Кит нам помогает. А, понятно. Кальмар, не нападай на нас. Да. Мы кита позовем, да, Ариша? Да. Эй, Кит. не трогай его. Ай, кит меня тоже укусил, Ариша. Он что, он уже не разбирает. Мы не похожи на кальмаров. Мы с Аришей не кальмары, мы просто... Ты что мне даже не Да даешь? кушай себе на здоровье, Аришка, куча еды. А ты сможешь съесть кальмара? Нет, и кита тоже не смогу А съесть. вдруг ты можешь? Нам надо с тобой подрасти хорошенечко. Ты согласна с этим? Мы подрастаем. Давай, ты слева собираешь, я справа. Ну или наоборот, ты справа. Есть, я уже могу А есть. можно мне попробовать? Конечно, пробуй. Вкусные? Да, я съела. Кальмаров мы начали. А мне? Вот иди Давай знать, вверх. как надо мешать. О, он тебя поцеловал, видела? О, касаточки, давай наверх. Касатки, ням-ням-ням. Вкусные. Как корабли, смотри, какие большие плавают. Пойдем за ним. Ой, я на корабле, ребята, я поплыл. Эй, кит за мной охотится. А я пока касатку съем. Ай-яй-яй-яй-яй. Иди отсюда. Иди, нехороший кит. Да, плохой. Вообще плохой кит. Бум Да. его. Уходи, Кит. А где мой корабль? Я хочу поплавать, ребята. Эй, стой, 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 стой. Эй, ты что, не хочешь есть дельфинов? Дельфинов не хочу, я же Китов не дельфин. хочешь? Китов хочу, но они пока не съедят. О, я хочу на корабль, Иришка. Я буду на корабле кататься. Почему это вдруг? Да я здесь главная. Че это вдруг, Аришечка? Эй, моя! Ты всего лишь золотая рыбка, а я дельфин. Большой и Золотой, не красивый. золотой. Я большой красивый Не дельфин. золотой. Я уже... Ты чё, Китов. китов съедаешь? Я буду тебя защищать. О, я пока, да, действительно не могу китов съедать. Ты теперь... О, ух ты ж ты. О, и огромный. теперь я могу китов съедать. А теперь смотри, гиганты киты есть. Вот они, гиганты. Ты можешь гигантов есть? Нет. Я не могу. Эй, дай мне. Ага, кораблик, ура! Ням-нямка! Ням-нямка. Мы теперь не можем покататься на кораблике. Смотри, я его катаю по воде. Я съела. Сегодня я вот так разукрасила лол. Поставьте мне лайк. О, мы прошли уровень С одной звездой. на 1 звезду. Ничего лишнего не съели, только морских обитателей. Да, мы сегодня хорошие, мы сегодня не съели ни одного человечка, ни одной баночки, ничего плохого. Давай кушать. Ой, давай дальше играть. Какая-то... Аквариум. Как аквариум? Как мы опять в аквариуме, ребята? Как это произошло? Что Я хочу случилось? Ребятки, как так? В аквариум мы снова попали. Мы опять малюсенькие. А может мы к гиганту какому-нибудь попали в аквариум? А? Как ты думаешь? Да. Так. Съедаем планктон.
Держи, я уже наелась. Эй, хозяйка, ты не можешь там посильнее кидать планктона? Я уже Побольше. наелась. А что это ты наелась? Может, ты какую-то ядовитую съела еду? Выпрыгиваем. Есть, опять. Погнали, погнали, погнали. Ю-ху. Гони. Гони. Есть, я вперед. Сумасшедшая Я вперед, я скорость. вперед. Ахоу! Мы Что? опять что ли? Ты уверена, что ты не первый тур нажала? Нет, Не уверена? Или не первый? я не первый. Может, это какой-то длинный супер уровень? Я уже этих больших подъедаю, правда. Это кальмары. А, да, крабы. Ну, короче, нет, это точно не кальмары. Креветки, волк, креветки. А рыбки большие ты можешь есть уже? Нет, понятно. Ты что, мне делаешь? Да ладно. Ой, я уже... Так уж и твое. Я не могу пока рыбок есть. Как? Ну, Ариша, это не справедливо. Я на лодке катаюсь. Все, я тоже могу есть больших рыб. Как только увеличился размер, и я тоже хочу морские звезды, Ариша. Ты все съела, так нечестно. Я тоже хочу. Я чайку. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Чайки, мои любимые чайки. Вкусные? Да, Ням-ням-ням-ням-ням. А рыбы вкусные? да. Да, это точно не первый уровень, там такого не было. Это значит какой-то, наверное, супер... О, супер уровень. Ой, как я, смотри, кушаю много. Наверное, мы здесь должны вырасти очень-очень огромными. О, Эй, ты что мои поедаешь? Почему когда твои? Я хочу. ну, а я же не знал, что ты их хочешь. О, я даже лодку смог съесть. Эй, даже со мной не поделилась. Ну, пожалуйста, вот, кушай. Вот, все, покушала, теперь я. Я. Так. Нам надо с тобой наесться, чтобы съесть вот этих морских котиков. Ты готова вырасти? О, смотри, тут можно плыть куда-то под воду. Вот, здесь вот проход какой-то. А, он пока не работает. Водолаз. Папа, ты уже можешь тех защищать меня. Кого я могу? Морских котиков съедать? А водолазов не могу пока. Морские котики, ну что? Можно мне попробовать? Попробуй, вкусный? Вдруг я смогу съесть? Ну что, давай, съедай. Есть, все. Все. Будете знать как. Конечно, нападали на нас? Нападали. Мы теперь будем мстить. Водолаз. Водолазики съедены. Касатки. Они нападают, да, касатка? Все, ребята. Кстати, это как развивающая игра, да? Теперь можно узнать, что это на самом деле касатки. Все, лодки я съел нечаянно. Можно мне? Совершенно случайно. Я не хотел. О, рыбы-мечи. Да. Кушай. Мои любимые, вкусные. Очень вкусно. Спасибо, что со мной поделился. О, Спасибо за лодочками, чай. водолазики. Ой, снизу рыбы-мечи опять есть. Да, Эй. там все пили. Касатка, ты знаешь, что мы тебя скоро съедим. Я тебе советую убираться отсюда Можно подальше. мне, пожалуйста, еще касатку? Касатка, ну иди ешь. Я пока тут поплаваю. Где касатка? Где-то внизу. Так. О, вот она. Не, мы пока не можем ее съесть. Я бы, кстати, ребята, знаете, что хотел? Я бы хотел касаткой. Мне она нравится такая черно-белая, красивый кит такой. О, вот. Все, переходим на касаток. Или нет еще? Нет. А что нам тогда есть? А, сверху что есть, то и кушать пока. Слышишь, Аришечка? Лодки, вертолеты. Касатки. О, я уже могу касатки. А я? Знаю. Тоже. Давай быстренько съедаем их, а то их тут очень много. И все пытаются что-то сделать. Не знаю, куда-то Давай, упрыгнуть. я там напиток. Я сверху, да, все съедаю. Переходим к самолетам. Уху! Есть. Ты вертолет съела? Молодечек. Я поеду. О, снизу киты, смотри, какие классные. Да, мы их можем съедать. Вот так, съедаем и китов, и касаток, и вертолеты, и город я пошел съедать. Ты будешь город? Он вкусный, я попробовал. Спасибо. Доедай, там То я кусочек не остался. ела. Давай ко мне переплывай. Есть. Я большой корабль съел, Аришка. Можно мне попробовать? Смотри, какие огромные самолеты уже. Подводные лодки за нами охотятся и военные корабли. А им, видимо, не нравится, что мы такие большие, толстые стали. И они нас хотят остановить. Я против. Ты против? Да, я их съела. Давай, растем, наедаемся, чтобы
Все, я пошел, на подводные лодки перешел. Все, я уже прекрасный. Защищай меня, пожалуйста. От кого? От этих. Да ты всех сейчас съешь сама. Он военный корабль мне только не поддается. О, ты вон тоже начала есть, по-моему, нет? Я могу только военные. Ты уже ешь военный? Вон те. Давай. Прилетают. Молодец, самолетики можешь есть. Отлично. Я уже военные. Военные корабли съедаешь? Да, то есть ты огромная уже стала практически. Эй, даже со мной. Слушай, мы даже водолазов уже не видим, верно? Давай, нам осталось совсем чуть-чуть вырасти, мы сейчас уже победим. Что-то надо съесть такое огромное. Все, мы прошли этот тур. Ух ты, новая история. Посмотрим, о чем речь. Задание такое. Ребята, давайте представим, что золотая рыбка может исполнить 3 ваших желания. Напишите первое желание такое, второе желание такое, третье желание такое. У кого будет 3 желания, те попадут в следующее видео. Первые, кто первый напишет. А все, кто вообще напишет, получат сердечки от канала. Лайки такие. Тетенька увидела, что в океане бесится какая-то рыба. Она не поверила своим глазам и побежала за свидетелем. Взяла дедушку из магазина, прибегает с ним на море и говорит: дедушка, смотри, какая огромная рыба из моего аквариума. Она съедает корабли, надо что-то делать. И тут рыбка заметила их. И она сказала, думает, сейчас я их съем. И они попадают, по-моему, к ней в живот. Да, ребята, сейчас посмотрим, что там дальше. Так, уровень мы прошли с 1 звездой. Что мы там наелись? О, даже пробки мы сегодня съели. Да, это я. Банки, бутылки, чайки, лодки, киты, водолазы, буйки, байдарки, киты, парусные яхты, касатки, эти лодки на воздушной подушке, вертолеты, домики, самолетики, вертолетики, большие киты, синие киты, домики, маяк, военные корабли, самолеты, подводные лодки. Вот это мы наелись по полной программе. Как она вообще переварит это все, эти рыбки переварит? Я думаю, сейчас немножко отвлечемся от рыбок и посмотрим котиков. Поехали! Рубрика «Котики». Хозяин, ты точно мне дашь покушать, если я помою это окно? Ой, это зеркало. Хозяин, точно дашь покушать? Ты обещаешь? Ты обещаешь? Я уже устал мыть. Можно я не буду больше мыть? Можно? Так кушать хочется. Мурик, у меня так голова болит. Принеси мне таблетки. Хозяйка, ты уверена, что мне надо сушиться после мойки? Может, я просто обтряхнусь или полежу? Можно я не буду здесь висеть? Я прищепок боюсь. Можно я не буду висеть? Ну, пожалуйста, я не хочу здесь висеть. Можно я уйду? Хозяйка, за что меня наказали? За что меня поставили в угол? Я же ничего плохого не сделал. Ну, подумаешь, колбасу из холодильника взял, пельмешку украл, компот разлил. Ну, это же не страшно. Хозяйка, это точно печень? Сейчас я попробую, хорошо? И скажу, это печень или нет. Ребята, напишите в комментариях, какой котик вам понравился больше всего. А мы с Аришкой продолжаем дальше. Ага, следующий уровень, и там нас ждет. Ух ты, ну-ка, это новая история. Значит, дельфин прыгал через огненное кольцо и обжегся. Да. И тут они по планшету увидели новости, что золотая огромная рыбка съедает корабли. И дельфину пришла идея, что он поможет. Только вот вопрос, кому он поможет? Золотой рыбке или людям? Рыбке или людям? Рыбки. Посмотрим дальше. Ага, прыгать через кольцо. Ой! Ариша, я в акулу превратился. Я могу перепрыгивать. Я дельфин. А ты дельфинчиком стала? Да. Красота! Нам надо через кольцо перепрыгивать. Юху! Съедаем рыбки. О, это нам человек дает. Спасибо, человечек. Эй. Давай мы его съедим тоже.
Я перепрыгнула. Молодец, я тоже сейчас перепрыгну. Ху-ху. Я разгоняюсь и перепрыгиваю, ребята, у меня получилось перепрыгнуть. Ням-ням-ням-ням. Посмотрим на дно. А может мячик надо еще подкидывать? Может надо как-то мячик перекинуть через Эй, кольцо? может быть, я из веревки? Есть, я перекинул кольцо через... Ой, мячик через кольцо. Ребята, видели? У меня получился такой трюк. Так, ну что, нам рыбу еще дадут или что? Эй, чувак, дай рыбу. Дай. А, он дает только когда мы через кольцо прыгаем, Аришка, да. Все понятно, давай я буду прыгать, и ты прыгать. Все, как только мы перепрыгиваем, он нам дает. Ням-ням. Ой. Йоу. Там Короче. еще и другой человек. Так. Эй, я запутался, я на тебя смотрю, думал, это я управляю. Ух, есть, через кольцо прыгаю. Он прям, ух тышки. О, мы выбрались. Мы выбрались. Нет. Тут чаек надо есть. В эту сторону. Так. Я кольцо съел, я человечка съел, я мячики съел, я водолазов. Мы вырвались. Ах, ты будешь подрастать или нет? Чаек-то съедай. Ну что, злобные морские котики. Ой, акула, ты такая большая, не съешь меня? Нет, я же твой Ой, я папа. ведро съела. Молодец. О, ты тюленей съела. Ой, я мячика. Мячика съела. Молодец, смотри, какая она стала у меня. Зло. Можно мне, пожалуйста, попробовать? Вон тут. Выпрыгиваем. Аришка, все, выпрыгнули. Значит, все-таки дельфин вместе с акулой теперь. Все, они теперь будут, наверное, искать золотую рыбку, чтобы ее съесть. Ты готова к этому? Да. Ты готова воевать с золотой рыбкой? Да. Ой, машины тут плавающие, как рыбы. Так. Собираем как можно больше, кушаем. Я по привычке все время смотрю за дельфином, как будто это я дельфин. Я не привык, что я акула. Да, мы прошли уровень, к сожалению, без одной звезды. А вон тот человечек кормил рыб. Кормил, а мы его съели. Да, Мне кажется, это нехорошо, да? Да. Все, давай его вернем обратно. Давай. Все, ребята, мы вернули его обратно и проходим в следующий уровень. Я теперь акула. Папа стал акулой. Что-то нам надо тут съесть. Вот этих вот каких-то маленьких рыбочек. Эй, папа, куда? Там я увидела, знаешь кого? Кого? Нему. Немо надо съесть. Я увидела Нему. Без проблем. Немо съесть, так Немо. Я не против. Я Нему ем. Съел? Ну как, вкусный? Да. Да, мне тоже понравился. И Я уже желтый. папа акула съел Немо. Знаешь, что я за тобой скажу? Следишь за мной, чтобы я много не ел, что ли? Или чего ты следишь? Так. Короче, я не могу ничего. Почему? Вот они. Видишь маленькие рыбки? Да. Их можешь есть. Давай вот эти вот рыбки ешь. Вот. Сейчас ты на них подрастешь. Станешь побольше. Вот. Давай. Теперь, видишь, ты тоже Немо уже можешь кушать. Вот. Смотри, я подкрадываюсь. Ты что, съела ее? Да. Ты можешь, да, уже есть? Ну ладно. Даже Продолжаем хавать. не хочешь. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Чё бы еще съесть? Вот, смотри, тут целая толпа. Съедай. А я уже начал есть водоросли. Это хорошая новость. Эй, а можно мне попробовать? Попробуй. У тебя не получается, мне кажется. О, и ты можешь водоросли есть. Смотрите, ребята, какой я стал огромный. Я тоже. Я тебя боюсь. Все, съели. Стали огромными. Опять звезду нам не дали. Кого мы съели? Мы съели рыбку, Немо, золотую рыбку, ну, маленьких золотых рыбок, кучу водорослей, ракушку. Ну, мы, слава богу, людей сегодня не ели, ни водолазов, ни кораблей. Мы только безопасную пищу ели, настоящую морскую еду. Что, еще один уровень? Ну, давай, еще один уровень. И потом, кстати, ребята, если хотите продолжение, обязательно Вот поставьте лайк. скелеты. Вот, тарелочки ешь. Да, вот эти вот, да. Черепушки, слушай, это куда мы попали? Это, видимо, вода после ядерной катастрофы. Тут одни черепушки остались. Я уже черепушки.
Что из нас акула вообще? А нет, это не последний уровень. Что-то он быстро закончился. 2 звезды. Ура! Золотые слитки и черепушки. То есть он не только кирпичи может есть, но и золотые слитки. Давай дальше. Начинаю быстро кушать. В прошлый раз я не покушал, и Ариша стала большой, а я остался малявкой. Поэтому я немедленно приступаю к поеданию пищи, Папа! чтобы вырасти. Что? Водоросли колючие, аккуратней. Все, моя акула. Что-то ты мне не даешь. Вот, пожалуйста, съедай. Вот, на здоровье. Так. Опа, я съел. О, я могу уже съедать водоросли. Почему я не могу тогда? Нет, водоросли есть. Кальмар! Берегись его, Аришка. Защищай меня от кальмара. Конечно, с удовольствием. Нет, пока не могу его. Кальмар! Ты что нас ешь? В этот раз я стал огромной. А я моя. Преогромная акула. Я даже кальмара не успел съесть. Ну все, я думаю, продолжение в следующий раз. Победители прошлого видео. Как всегда, в каждой нашей серии у нас есть победители, которые в прошлый раз правильно ответили на задание. В этот раз это были вот эти вот замечательные наши друзья и подписчики. Молодцы. И, кстати, если вы себя видите на картинке, напишите «Ура, я попал в видео» Да. или «Попала». А те, кто не попал в видео, то обязательно от нас получили сердечко. Мы все комментарии читаем. И вообще нам нравится читать комментарии. Да, и кстати, вы самые лучшие зрители на свете. Кто нас смотрит? Да. Ребята, хотите продолжения приключений 2 рыбок, замечательных, миленьких рыбок, которые съедают всю планету и все подряд? Поэтому голосуйте за это лайками. Наберется много лайков, будем продолжать. Вы были на канале Папа, Дочки Геймс, и с вами сегодня были Папа и дочка Аришка. Всем пока!